Что-то сегодня скучно, смотреть нечего и похрустеть нечем. Да уж, день впустую. А что лежим? Собирайтесь в зоомагазины Лемур и Cats and Dogs. В них сейчас вот такая акция проходит. Получайте скретч-карты за покупку, выигрывайте скидки до 70%, подарки от партнеров и многое другое. Вперед за покупками, скидками и подарками в розничные зоомагазины Лемур и Cats and Dogs.